Матч такой же был, как и был в Киеве. Днепр организованно и компактно оборонялся и пытался контратаковать. В первом тайме действительно мы дали несколько возможностей выхода в контратаку. Пропустили ненужный гол. Я думаю, что там пенальти не было и близко. И, как говорят, все время Динамо не дают пенальти в их ворота. Сейчас пусть кто-то скажет, пусть посмотрят, был пенальти или нет. Я не видел, конечно, но с моей бровки я, я там и близко пенальти не видел. Сегодня в старте вышел Беседин. Фактурный, потужный нападник. Может его не высочало до нам раніше, как вы Ну, Подбирая форвардов на игру, мы всегда исходим от соперника. И сегодня мы ожидали такую игру, плотную игру в обороне. И как раз Беседин тот игрок, который может продавить, который может зацепиться на мяч, он за мяч. Он демонстрирует, а старался в первом и втором тайме. Так же, как и ко всем молодым ребятам, претензий нет. Они отдают все, и мы надеемся, что они будут прогрессировать. Були моменти з такими обрізками незрозумілими, той же Віда, інші гравці. Оце такі індивідуальні помилки, не командні, звідки вони беруться, як ви думаете? Да это сложно. Вы поймите тоже психологическое состояние ребят, когда в прошлом сезоне все выигрываешь. Сейчас на последних минутах во многих матчах пропускаем мяч. И это в любом случае влияет на психику игроков. И в каких-то моментах они действуют неуверенно. Надеюсь, после сегодняшней победы, после победы над Карпаврой, мы получим какую-то уверенность. Сами игроки. Потому что действительно сейчас видно какое-то напряжение из-за того, что в последних играх нет результата.